Слушай, ну какая же гнида Семен Слепаков? Жалкая, мерзкая гнида. Не человек. Вот просто кусок дерьма. И смотришь на них и думаешь, ведь сколько лет вот прям вот с причмокиванием брали. Деньги у всей власти, у кого угодно. Роликов Да? У кого угодно. реклам. Все, какие же жалкие. Сем, знаешь, ты, конечно, совсем не мужик. Ты такая жалкая, мерзкая скотина. И, кстати, что ты в Израиле забыл? Из тебя еврей, как из говна пуля. Ты что, в израильской армии пошел служить? Ты что, готов за свою новую родину умирать? Дерьмо ты, Сема.